Доброго здравия, родные мои. Как и обещал, недолго пришлось ждать. Вот и новое видео. Так как канал называется «Птичье царство», начну, конечно же, с птиц. Встречайте моих птиц. Рыжую фотомодель засняли. Вот кормушечку. Вечером кормлю их зерном, потому что прохладно сейчас, ну, чтобы они не шибко замерзли. Вот сидят, красавицы, красавцы. Кормушечка такая получилась вот. Это была подставка под цветы. Да, малой. Подожди, я их открывать буду хоть. Буду рассказывать, кто где что. Курицы породы пушкинская. Те, которые говорят, что они очень спокойные, там вообще хорошие курицы. Бешеные курицы, которые постоянно жрут, как не знаю что. Свинарник у них ужасный. Ну, яйца, правда, дают все время. Но сегодня почему-то 3. Где еще одно яйцо, Петя? Стоишь тут мне. Это моя благоверная супруга мне подарила вот этих красавиц мне на день рождения. Вот там одна сидит на яичках. Девочка. В очередь встали. Че, ты тоже пойдешь? Пойдемте кушать. Кушать пойдемте. Самая спокойная птица, самая ласковая, самая хорошая, ручная. Это просто прелесть. Я просто обожаю этих куриц. Это вообще самые здоровские. Мне кажется, самые-самые курочки такие. Я сам ее. Вот эти две, которые выскочили сейчас. Это молодые. Так, надо отсюда. Это курица мини-куры P11. Вот там. У них там подкормка. Там в тазике стоит зола, чтобы они купались. В клетке посмотрел у одного товарища. Мне понравилось, что они так открываются, маленькие такие, как бы, ну, в принципе, места-то достаточно много, они большие, там раз 2 метра в ту сторону, так получается 1,5 метра. Я считаю, что для 5 курочек очень даже прилично пространство.
так быстро так получилось. А постой, просто постой и все. Видим, вот я написано. Смотрите на тебя, да? Ну, они незнакомого увидели, что ты хочешь. Почаще бы приходил, они тебя знали. Этих тоже я сам вывел. Не кричать. Раскричались они. Рыжая, не ходи сюда. Вот это как бы начало сегодняшнее. Обычно, ну еще может будет немножко побольше. 10-15 есть где-то так примерно. Сейчас холодно, вот немного дают пока. Ну там еще курицы сидят на яйцах. Ну, в гнездах. Я их не стал тревожить. Что, птицы? Цесарочки вот у нас одни. Две породы. Вывел их сам с яйца. Приобретал взрослых 4 цесарки. Вот они вон внизу сидят. Вот они как раз 4 сидят внизу. Это молодой, а вот это вот 4 семейка. Они были куплены взрослыми. А это вся молодежь, это... Ну, к сожалению, получилось петухов много. Сейчас вот не знаю, что делать. Буду приобретать. А курочки у нас, вот эти красавицы, красивый мой петушок, красавец, и курочки мы. Это просто мне дали яйца самые первые, которые я попробовал информировать.